Это тот самый вкусный рецепт настоящего кулича. Тесто как пух, мягкий, слегка влажный, ароматный. Такой кулич долго не черствеет, слоистый, желтенький, с идеальной текстурой. Он не крошится и просто тает во рту. Итак, начнем. В миску выливаем 150 мл молока. Молоко должно быть теплым, но не горячим. Добавляем 25 грамм прессованных дрожжей или 8 грамм сухих. 1 столовую ложку сахара и 3-4 столовые ложки муки. Тщательно размешиваем. Должна получиться однородная масса, без комочков, не густая и не жидкая, текучая. Накрываем миску пищевой пленкой или полотенцем и оставляем в теплом месте на 15-20 минут, чтобы опара поднялась. Тем временем соединяем 2 целых яйца комнатной температуры и 3 желтка. Перемешиваем до однородности и отставляем пока в сторону. Опара поднялась, она увеличилась вдвое и стала пышной и пузырчатой. Снимаем осторожно пленку, чтобы сохранить пузырьки. Опара долго стоять в тепле не должна, иначе она перебродит. Приступаем к замесу теста. Аккуратно перекладываем опару в большую емкость. Добавляем яичную смесь. 100 грамм сметаны жирностью 20-25%. А еще лучше домашнюю. 150 грамм сахара. 20 грамм ванильного сахара. Щепотку соли. И 500-550 грамм муки, которую желательно просеивать. Все соединяем сначала лопаткой, а затем вымешиваем тесто руками или миксером с насадкой крюк. Для удобства я воспользуюсь планетарным миксером. Когда тесто соберется в ком, но еще липкое, кусочек за кусочком, добавляем 150 грамм мягкого сливочного масла жирностью 82,5%. Масло должно быть комнатной температуры, но не растопленное. Чтобы кулич получился действительно качественным, месить тесто нужно 15 минут до мягкости, эластичности и легкой липкости. Если тесто сильно липнет к рукам, добавляем немного муки. Если же переборщили с мукой, добавляем немного теплого молока по ложке и продолжаем вымешивать. Готовое тесто перекладываем в достаточно большую миску. Накрываем пищевой пленкой или полотенцем и ставим на расстойку в теплое место без сквозняков на 1-1,5 в зависимости от температуры помещения и активности дрожжей. Подготовим добавки. Подойдут цукаты, изюм, шоколад, орехи, цедра цитрусов, любые любимые сухофрукты. К цукатам я добавляю 1 чайную ложку муки, чтобы они равномерно распределились в тесте, и перемешиваю. Я, например, очень люблю добавки в тесто. Они делают куличи ярче и ароматнее. Но если вы не хотите, можно их не добавлять. На данную порцию теста понадобится 150-200 грамм любых добавок. Друзья, пишите, откуда вы меня смотрите. У нас такая богатая география, и мне всегда очень интересно это читать. Время пролетело, тесто поднялось и стало как пуховая перина. Перекладываем его на стол, расправляем и вмешиваем цукаты в тесто. И еще небольшой лайфхак. Если ваши яйца светлые и тесто кажется бледным, добавьте пол чайной ложки куркумы, смешав ее с мукой. Кулич получится красивого золотистого цвета. Возвращаем тесто в миску, накрываем полотенцем и оставляем в теплом месте еще на 20 минут. После чего аккуратно перекладываем его на стол и начинаем формировать куличи. Отделяем необходимый кусочек, его размер зависит от вашей формы. Растягиваем в прямоугольник.
Сворачиваем в рулет и формируем шар. Это создает нежные слои и ту самую волокнистую текстуру, которая тает во рту. Прикладываем форму. Если форма узкая и высокая, заполняем ее на 1/3, не больше. Если широкая, можно чуть больше, но максимум до половины объема. Таким образом поступаем с остальным тестом. Лучше не докладывать, чем чтобы тесто потом вылезло за края. Подготовленные куличи оставляем еще на 30-45 минут. Тесто поднимется почти до края. Выпекаем при температуре 170 градусов 30-45 минут. Если верх темнеет, накройте фольгой. Готовность проверяем деревянной шпажкой. Она должна выходить сухой из центра кулича. Готовый кулич имеет золотистую корочку и равномерный цвет. Лучше 2 минуты не допечь, чем пересушить. После выпечки оставляем куличи в форме на несколько минут. Затем аккуратно вынимаем на решетку. Он еще немного дойдет и стабилизируется. Посмотрите, какой он мягкий и воздушный. Тесто легко сжимается и возвращает форму. Вот такой прекрасный кулич диаметром 18 сантиметров. Он равномерно пропекся, золотистого цвета и очень мягкий. Куличи готовы. Накрываем их полотенцем, чтобы они не обветривались. Приготовим глазурь. Первый способ. 2 листа листового желатина или 1 чайную ложку без горки порошкового желатина заливаем 5-6 столовыми ложками холодной воды и оставляем набухать. В кастрюльке смешиваем 1 стакан сахара 250 грамм и 5-6 столовых ложек воды. Размешиваем до образования кашицы. Ставим на средний огонь и варим до растворения сахара. После закипания варим 2-3 минуты до прозрачного сиропа. Если варить долго, сироп станет карамельным, а этого нам не надо. Поэтому, как только весь сахар растворился и сироп стал прозрачным, снимаем с огня, сразу добавляем набухший желатин и размешиваем до полного его растворения. Затем взбиваем массу до белой густой консистенции 3-5 минут. В конце можно добавить пол чайной ложки лимонного сока. Эта глазурь застывает очень быстро, поэтому готовьте ее непосредственно перед нанесением. И второй способ – швейцарская меренга. В жаропрочной миске смешиваем 2 яичных белка 60 грамм, 70 грамм сахара и щепотку лимонной кислоты. Ставим на водяную баню, помешиваем, пока сахар полностью не растворится и смесь не станет теплой, примерно 50-60 градусов. Затем снимаем с бани и взбиваем миксером до блестящей плотной массы. Наносим меренгу на полностью остывшие куличи. Она застынет при комнатной температуре. Для застывания этой меренги понадобится чуть дольше времени.
Наши пасхальные куличи готовы. Украшайте их посыпками, радуйтесь празднику и дарите друг другу добро, мир и счастье. Всех с Пасхой! Всем пока, до новых встреч!